В церковь в честь святого чертворца Николая. Мы очень любим этого святого, мы его почитаем, вот, молимся мы в различных ситуациях и не зря мы, и мы потому что по его святым молитвам происходят чудеса в жизни. исцеления происходит от тех или иных болезней, происходят великую-великую помощь, великую благодать. Безусловно, Святитель Чудовица Николай э, родился э, в такое благоприятное время, уже когда не, не особо, вот, как бы сказать, убивались, можно было послал им уже в таком огромном возрасте по святым молитвам Феофану и Ноне послали святого Николая Чудотворца. Вот, конечно, он родился, и с самого, с самого, рождения были такие чудеса. Это был выбор ребенок, усердно молились за него. Почитали святой Троицы. Днем он любил находиться в церкви, а ночью он заклет, читал духовную литературу и духовные книги. И, конечно же, его дядя, которых, он был в Патровске епископа, увидел его. получил статус священника, он тоже очень много начал делать, и мы знаем во первое чудо, которое произошло. Вот, он смог спасти от одного богатого купца, от дочери, от проституции. Он ходил издать их в бордель, потому что не было еды, голодали они. Вот, и сотрудник на сердце положился, что он Николаев, вот именно вот то, человеку нужна помощь. То, что этот человек находится в беде. Он пришел и кинул ему три мешочка золота. И так спас человека, э, детей спас, вот, дочерей спас от вот, такого страхления. Вот, конечно же, мы, когда он уже стал епископом, вот, было тоже у него такое чудо, когда он э, сел в лодку и поплыл с одной горацией, с одной нас в Иерусалим. И случилось так, что тоже такое, такое было, такое ветер, такая буря была, что корабль и в ту сторону, в ту сторону кормила, могли просто развился. И он видит то, что э, на корабль э, хотел зайти и нечистый дух, дьявол. Вот и поднялась такая буря, вот, и по молитвам святого Чумпорца Николая буря утихла. Вот. Много чудес он совершил за свою жизнь, которые мы знаем, а есть чудеса, которые мы не знаем. Но, безусловно, этот э, святой очень дорог для нашего сердца. Вот, мы в скором времени будем праздновать день святителя э, э, Спиридона Кимифунского. И святой Николай, и святой Спиридон, они были защитниками, они были апологетами христианской веры, когда он уже стал епископом. Было тоже такое чудо, когда он э, сел в лодку и поплыл с одной градусовой и нас приездили в Иерусалим. И случилось так, что тоже такое, такое было, такое ветер, такая буря была Иисус совершил свою жизнь, которую мы знаем, а Иисуса, которые мы не знаем. Но, безусловно, этот э, Святой очень дорог для нашего сердца. Вот мы в скором времени будем праздновать День э, э, Спиридона Террифунского, и Святой Николай, и Святой Спиридон, они были защитниками, они были апологетами христианской веры. И мы знаем, что на Первом Вселенственном соборе э, Святой Четвертый Николай взял на себя такую в ревность и в отстаивании веры не только на словах, но еще и силой ударив Ария. Вот, Конечно, он за это поплатился, его потом э, посадили в темницу, но Господь его не оставил, все равно через какое-то время он его восстановил. Вот, и снова вернулся к нему его опор, и он также продолжал свое ревностное служение очень этого святого любим, мы этого святого очень почитаем. Вот, и ну, для каждого э, этот э, праздник, особенно для ребенка, это особый день в календаре. Вот, конечно же, на Западе, если мы посмотрим, там есть у них Санта-Клаус. Вот, но у нас э, раньше был святой человек Борис Николай, но он ну, потом так произошло, знаете, 70 лет безбожной власти, и мы сейчас вот имеем Деда Мороза. Хотя это наш э, святой Чудотворец Николай, который именуется чудотворцем, который э, хороший. Будем же мы помнить о его милости, будем уже помнить о его доброте, он у нас очень сильно любит, у нас очень много храмов посвящено в честь его событий, и в Калифорнии сегодня там святого Николая Санкт-Петербурга, и в и just